Каждый раз, когда кто-то проходит мимо нашего дома, думает, что в нем живут так, а еще вот так и так. Но мы приложили море сил, энергии и проявили огромное терпение. Конечно, много не только строители. Они нам штукатурили и шпаклевали, натягивали потолки, а все отделочные работы мы делали сами с женой. И вот что у нас получилось, а все секреты практичного и недорогого ремонта по ссылке в шапке профиля.